오늘 하나님 말씀 제목 주님이 꿈꾸는 교회입니다. Сегодняшняя тема нашей проповеди – церковь, которая желает видеть Иисус. 자, 오늘 위로 고려사람 교회가 설립된 지 14주년 되었습니다. Сегодня 14 лет от начала образования церкви Корё-Сарам. 우리 고려사람 교회에서 수많은 영혼들이 구원을 받았고요. И благодаря нашей церкви множество людей обрело спасение. 예수님을 닮아가는 그 풍성한 신앙생활을 하게 되었습니다. И также многие живут полноценной, полной жизнью, преобразовываясь в образ Христа. 이미 천국에 안식하고 계시는 성도들도 많이 있고요. И также есть многие те, которые уже покоятся на небесах с Господом. 여기 계신 목사님들과 또 여러 성도님들의 수고와 헌신을 통해서 하나님이 하셨습니다. Да, и благодаря многим миссионерам, пасторам и другим служителям Господь являл свое действие. 이렇게 풍성한 은혜를 주신 주님께 감사와 찬양을 올려드립니다. И мы благодарим и прославляем имя Господа, который дал нам эту и явил нам полноценную жизнь. 14번째 교회 생일을 맞이해서 우리는 어떤 교회가 되어야 할까 하나님의 또 말씀을 또 듣기를 И 원합니다. хотелось бы в сегодняшний день 14-летия нашей церкви узнать, какой же Господь хотел бы видеть свою церковь. 어떤 방향으로 나아가야 될까? И в каком направлении должна идти наша церковь. 오늘 사도행전의 교회 아마 이 땅에 존재했던 가장 이상적인 가장 모범적인 교회일 것입니다. И сегодняшнее место мы Писания увидели первую апостольскую церковь, насколько она была самой образцовой и самой идеальной церковью. 모든 교회들이 본받아야 될 그런 교회죠. Да, и это церковь, которая первоапостольская, которая все церкви, которые должны что подражать и быть похожи на нее. 저는 주님이 꿈꾸는 그 교회를 한번 본문을 통해서 한번 살펴보기를 И 원합니다. хотелось бы через сегодняшнее место Писания просмотреть, какую Бог, Иисус, Господь желает видеть свою церковь. 여러분 주님이 꿈꾸는 교회는 어떤 교회일까요? Как вы думаете, о какой церкви мечтает или желает видеть Иисус? 먼저는 위로 향하는 교회였어요. Да, прежде всего церковь, которая что обращается ввысь. 하나님께 예배하고 기도했던 То есть 교회였습니다. та церковь, которая что поклоняется и молится Богу. 42절을 보겠습니다. Давайте мы посмотрим 42. 그들이 사도의 가르침을 받아 서로 교제하고 떡을 떼며 오로지 기도하기를 힘쓰니라. И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба и в молитвах. 여기서 초대교회 성도들이 집중한 게 있어요. 네 가지가 나오죠. Есть 4 особенности, то непосредственно, что делали верующие первой церкви. 사도의 가르침 말씀을 공부했다는 겁니다. Прежде всего, они постоянно пребывали в учении апостолов. 서로 교제를 했고 Также они пребывали в учении, также делили преломление хлеба, также пребывали в молитвах. 떡을 뗐다는 것은 성찬식 하면서 주님의 십자가의 사람을 기억하면서 예배했다는 겁니다. Преломление хлеба – это значение того, что они преломляли хлеб, разделяли причастие и также вспоминали о кресте и об Иисусе Христе, о умершем и воскресшем. 46절에도 날마다 마음을 같이 해서 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 뗐다. И также в 46 стихе нам говорится, и каждый день единодушно пребывали в храме и преломляли по домам хлеб. 이것을 보면 이 초대교회는 날마다 하나님 앞에 찬양하고 예배하고 기도한 그런 교회였다는 걸 알 수 И через 있습니다. это мы можем увидеть, что первоапостольская церковь, она всегда пребывала вместе, она прославляла Бога, да, она и также молилась и пребывала в учении. 하나님께서는 예배를 통해서 하나님의 백성들을 만나주시고 말씀하시고 새롭게 하셨습니다. И мы можем увидеть, что они через Слово Божие, многие познавая Слово, встречались с Господом и также продолжали свою жизнь. 예배는 우리 교회의 존재 목적입니다. Цель существования церкви – это прежде всего богослужение. 하나님께서 하나님을 사랑하고 그리고 예배하도록 우리를 창조하셨죠. Господь сотворил нас для того, чтобы мы любили Его и прославляли. 지금도 하나님은 영과 진리로 예배하는 자를 찾고 И 계십니다. также и по сей день Господь ищет того, поклоняющегося Ему в духе и истине. 이사야 선지자는 이 백성은 내가 나를 위하여 태어나니 나를 찬송하게 하려 함이다 라고 말씀했습니다. Пророк Исаия провозглашает и говорит: «Этот народ я образовал для себя, он будет возвещать славу мою». 여러분 예수님이
사마리아라는 마을에 가서 어떤 여인을 만났습니다. Да, и мы помним, как когда Иисус проходил Самарию, он встретился с самаритянкой. 그리고 그 여인에게 자신을 어떤 존재로 소개했습니까? И также он открыл ей себя и сказал, кто он есть. 요한복음 4장 14절에 보면 내가 주는 물을 마시는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 내가 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라 И также 말씀하셨습니다. Господь в Иоанна 4:14 говорит ей, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. 여러분 예수님은 마셔도 목마르지 아니하는 영원한 생수를 주시는 분으로 자신을 계시하고 있는 Да, 겁니다. Иисус является и говорит о том, что Он является источником воды, текущей в жизнь вечную. 다시 말하면 예수님만이 진정한 삶의 목적과 그리고 참된 만족과 기쁨을 주시는 생수가 되시는 분으로 소개하고 있다는 겁니다. Другими словами, можно сказать, что Иисус представляет, являет себя и говорит о том, что Он является подлинной истинной радостью, подлинной истинной жизнью. 이 세상의 사람들은 마셔도 여전히 목마른 것들, 세상의 쾌락이나 권력이나 돈이나 환경을 의지하며 살아가고 있어요. Да, и люди в этом мире, они пытаются наполнить, утолить свою жажду, они пребывают, прилагают все усилия, да, хотят найти восполнить жажду в деньгах или в власти, или в каких-то удовольствиях, но они не могут утолить себя. 그러나 인간이 이 목마라 하는 것은 영적인 목마름입니다. Но то, что не может человек утолить жажду, говорит о духовной жажде. 하나님을 만나야만 해결될 수 있는 영적인 목마름인 거죠. Это лишь когда мы можем иметь встречу со Христом, лишь тогда мы можем утолить свою духовную жажду. 우리는 하나님을 예배하도록 지음받은 하나님의 자녀들입니다. Мы созданы для того, чтобы поклоняться и славить Бога. Мы чада Божие. 여러분 우리가 하나님을 예배하지 않냐면 하나님 대신에 그 대신에 무언가를 예배하도록 지음받은 그런 영적인 존재라는 Мы 것입니다. создания, которые должны поклоняться Богу. Но если мы не поклоняемся подлинному истинному Богу, то значит мы будем поклоняться чему-либо другому, какому-нибудь другому идолу. 자, 예수님은 자신을 생수를 주시는 분으로 계시했을 뿐만 아니라 이번엔 또 어떤 분으로 계시합니까? Да, Иисус говорит, Он является не только источником живой воды, но и еще кем? 이 여인이 생수에 관심을 갖자 예수님이 내 남편을 불러오라 그랬어요. Да, и даже Иисус, обращаясь к самаритянке, говорит, позови мужа своего. 그리고 지금 살고 있는 남편도 사실 실제 남편이 아니에요. 동거 중이에요. 결혼을 지금 이혼을 몇 번 했어요. Да, но это женщина, которая она 5 раз выходила замуж, и этот 6-й муж не был даже ее мужем. 그 여인이 뭐라고 И 대답했어요? что же тогда она говорит ему? 난 남편이 Да, 없습니다. она говорит, у меня нет мужа. 진정한 나의 사랑, 나의 그 경배의 대상이 없다는 뜻이죠. То есть 그런 это то, что 고백입니다. она исповедует о том, что она не познала и не имеет подлинной истинной любви, не получила этой любви. 저는 여러분 가운데 어떤 분들은 예수님을 정말 나의 사랑하는 남편으로 신랑으로 고백하는 사람이 있고 아직도 예수님보다 더 사랑하는 것들이 있는 분들이 있을 겁니다. Я думаю, среди нас есть те, которые действительно подлинно исповедуют Христа как своего любящего жениха и мужа, а есть те, которые, наверное, еще есть то, что они любят больше, чем Иисуса. 여러분, 우리가 예수님을 정말 나의 사랑하는 주님, 나의 남편이고 그 누구보다 그 무엇보다 사랑하는 분으로 고백하지 않으면 우리는 여인처럼 남편이 없습니다라고 밖에 고백할 수밖에 없다는 것을 아셔야 Если 됩니다. мы не исповедуем Христа как своего подлинного, любящего мужа, жениха, то в таком случае мы, как подобно та самаритянка, можно сказать, что мы без мужа. 그래서 오늘 예수님은 우리에게 생수를 주기 원하세요. И Господь сегодня всем также нам желает дать живую воду. 그리고 예수님을 정말 사랑하는 자로 예배하는 자로 우리를 부르시고 계시다 하는 И 겁니다. Господь также призывает нас подлинно, чтобы мы были подлинными истинными поклонниками. 이 예배를 하나님께 드리고 그래서 하나님을 만나기 위해서 예수님 자신이 십자가에서 찢어지신 거예요. 그 몸이. И Господь отдал и распял себя на кресте для того, чтобы мы жили жизнью поклонения Ему и чтобы мы имели встречу с Ним. 그래서 이제 예수님의 그 피를 의지해서 우리는 누구든지 하나님의 거룩한 장소에 나갈 수 있는 길이 활짝 열리게 된 И 거죠. теперь для нас кровью Иисуса Христа открылась дорога, путь к святому Богу. 그래서 오늘도 많은 성도님들이 예배하는 자리에 이렇게 И 모였습니다. сегодня многие пришли на это место поклонения. 성령이 임하자마자 이
초대교회 성도들은 교회가 됐죠. 하나님의 백성이 됐어요. И как только не зашел Дух Святой, день Пятидесятницы, и многие верующие собрались, и образовалась Иерусалимская церковь, первая церковь. 그리고 뭘 했다고요? 가장 먼저 И что же они прежде всего сделали в самом начале? 성전에서 모여서 집에서 하나님을 예배했다는 것입니다. Она говорит о том, что они собирались, пребывали в храме, собирались по домам и проводили богослужение, поклонялись Богу. 여러분 살아계신 하나님을 만날 수 있다는 것만큼 놀라운 특권이 어디 있습니까? Да, где есть такая удивительная привилегия того, что мы имеем возможность встречи с живым, святым, всемогущим Богом. 여러분 예배는 능력의 원천입니다. Поклонение – это принцип силы Божией. 능력의 원천, 샘. Это источник, поклонение – это источник жизни. 여러분 영감과 삶의 그 방향과 인도하심이 모두 예배에서 나오는 거예요. Направление жизни и все остальное, оно исходит от поклонения. 안디옥 교회 때 예배할 때 성령님이 담임 목사를 바나바와 그리고 바울을 선교사로 파송하도록 인도하셨어요. Также, когда Антиохская церковь молилась, то Дух Святой побудил лидеров церкви Варнаву и Павла отправиться в миссионерское путешествие. 바울과 신라는 복음 전하다가 감옥에 갇히고 묶여 있었지만 И также Павел и Сила, будучи за Евангелие, они были посажены в тюрьму. 그 캄캄한 밤, 그 고통의 밤에 하나님을 찬양하고 예배할 때 무슨 일이 Но 났습니까? что же произошло, когда они в этой темной грязной тюрьме прославляли и молились Богу? 매인 것들이 풀어지고 지진이 나고 Произошло землетрясение, узы открылись. 사람들이 구원받고 하나님의 뜻이 이루어지는 역사가 일어나지 Исполнилась 않았습니까? воля Божия, и люди получили спасение. 그러므로 여러분 예배를 사모하시길 И 바랍니다. призываю, желаю, чтобы мы ожидали и жаждали 우리는 정말 하나님을 богослужения. 사랑하는 예배하는 자들이 되기를 Чтобы мы 원합니다. подлинно истинно были теми, которые любили Господа и жаждали поклонения Ему. 왜냐하면 예배 때 하나님은 우리를 만나주시길 Так 원했어요. как через это поклонение мы имеем встречу с Богом. 그리고 우리의 모든 묶임으로부터 모든 상처를 치유하고 회복하기를 원하십니다. И Господь также желает освободить нас от всяких болезней и от всяких уз. которые 예배할 때 держат 하나님의 нас. 음성이 말씀이 들려요. 개인적으로 나에게 주신 말씀으로. Во время поклонения мы слышим голос Божий и слово, которое Господь желает дать каждому из нас. 우리가 열심히 제자 훈련하고 있습니다. И мы сейчас усердно проводим ученичество. 제자 훈련의 목표가 뭡니까? В чем цель этого ученичества? 하나님 사랑하는 거예요. Это проявление любви к Богу. 그리고 예배자로 사는 겁니다. 이것이 И чтобы 훈련의 жить 목표입니다. жизнью поклонника. И в этом цель ученичества. 우리 인생의 목적이 하나님을 영원롭게 하고 그분을 영원토록 즐거워하는 것이다라고 알고 И 있습니다. мы все прекрасно знаем, что цель и предназначение человека – это прославлять Бога и вечно радоваться в Нем. 여러분 주님을 기뻐하십시오. Возлюбленные, радуйтесь Господу. 환경과 상관없이 주님 사랑합니다 고백하시고 주님을 Исповедуйте, 기뻐하시길 независимо 바랍니다. от обстоятельств, исповедуйте, что вы любите Христа и радуйтесь. 그때 하나님의 세임과 능력을 부어 И 주실 тогда 것입니다. Господь явит новую силу и обновит нас. 아멘. 예배자로 사는 우리 모두가 될 수 있기를 주의 이름으로 축복합니다. Благословляю именем Христа и желаю, чтобы каждый из нас жил жизнью подлинного истинного поклонника. 자, 우리 초대교회처럼 우위로 향하는 정말 하나님을 사랑하는 예배하는 교회가 될 수 있기를 И 바랍니다. благословляю, желаю, чтобы наша церковь была как первоапостольская церковь, которая бы обзирала и обращалась ввысь. 자, 두 번째는 이 초대교회는 안으로 향하는 교회였어요. 안으로 분들이 Также и первоапостольская церковь, она была церковь, которая обращается вовнутрь. 내적인 성숙을 이렇게 지향하는 교회였어요. Да, она была церковь, которая внутренне изменялась и возрастала. 우리가 42절 본 것처럼 사도들의 말씀을 열심히 가르침을 받았다는 И 겁니다. как в 42 стихе было сказано, они постоянно пребывали в учении апостолов. 그리고 서로 모이기를 힘쓰는 사랑의 교제가 있는 그런 교회였습니다. И также эта церковь была, которая прилагала усилия к тому, чтобы быть вместе и также являть любовь друг к другу. 먼저 우리 안으로 어떤 일들이 있었습니까? 안으로 향하면서 이들은 말씀 앞에 훈련받는 말씀을 사랑하는 그런 공동체였다는 겁니다. Что же они делали в начале пребывания? Они пребывали в изучении слова, в познании слова и в явлении любви. 여러분 하나님의 말씀이 우리가 이 기록된 하나님의 말씀이 성경이 하나님의 말씀인 걸 여러분 믿으십니까? Верите ли вы то, что это Библия, это Писание, Слово Божие, вдохновленное Богом? 온 천지가 다 없어져도 하나님 말씀 1.1핵도 변하지 않는다고 Сказано, 약속하고 있어요. все пройдет, но ни одна йота, ни одна точка из Писания не уйдет, не сойдет.
여러분 하나님 말씀이 우리 인생의 기준이요 진리인 것을 믿으십니까? Верите ли вы, что Слово Божие для вас является жизнью и истиной? 아멘. 내가 누구인가? Кто я? 어떻게 의미 있는 풍성한 삶을 살 것인가? И как я могу жить полноценной, целенаправленной жизнью? 죽음 이후에 어떤 세계가 있을까? И что же будет после моей смерти? 결혼인가? 결혼이란 무엇인가? Что есть женитьба? 가정이 무엇인가? Что есть семья? 도대체 돈은 재정은 어떻게 사용해야 И 되는가? как необходимо использовать материальные средства? 여러분이 많은 철학적인 질문들이 있을 겁니다. И в Писании есть все ответы на все наши вопросы. 여러분이 철학적인 질문이 여러분이 가지고 있을 거예요. И я думаю, у каждого из нас есть определенные целевые какие-то вопросы. 근데 그 모든 질문의 답이 말씀 안에, 성경 안에 있다는 겁니다. Все ответы на наши вопросы есть в Слове Божьем. 하나님은 사랑하는 자녀들이 가장 안전하고 가장 행복하게 사는 길을 말씀을 통해서 기록해 놓은 겁니다. Бог желает своим детям явить самый лучший путь в жизни и явить дар и мир покой через Писание. 바르게 가야 할 길, Праведный 그 путь. 말씀을 통해서 우리에게 주시는 Через 겁니다. Слово Божье можем познать правильный и праведный путь. 예, 그렇다면 여러분 하나님의 말씀을 얼마나 귀하게 В 여기세요? таком случае, насколько мы ценим Слово Божие, 얼마나 가까이 하고 계십니까? насколько мы близки со Словом Божьим. 여러분 하루 지내면서 TV를 보고 인터넷을 검색하고 게임하면서 시간을 어느 정도 보내세요? Да, как мы проводим свой день? Да, смотрим ли мы больше телевизор или проводим, читая информацию в интернете или играем в компьютерные игры? 그런 그 시간에 비해서 과연 여러분은 말씀을 읽고 말씀을 묵상하고 말씀을 공부하는데 과연 얼마나 시간을 보내고 있는지 살펴보시길 Хотелось бы, 바랍니다. чтобы мы, взглянув на себя посмотрели, насколько мы больше уделяем времени для того, чтобы читать Писание, размышлять и молиться. 여러분 말씀을 통해서 우리가 공부하는 목적이 뭡니까? В чем цель того, что мы изучаем Писание или учимся Писанию? 예수님을 닮아가는 거예요. Для того, чтобы преобразовываться, уподобляться в Иисуса Христа. 사랑의 주님을 닮아가는 겁니다. Уподобляться в любовь Иисуса Христа. 14년 된 우리 교회 우리 성도님들 과연 우리가 얼마나 주님을 닮은 사람으로 변해됐는지 한번 살펴볼 수 있기 Хотел бы, чтобы мы 바랍니다. просмотрели, исследовали себя, нам уже 14 лет, и насколько мы продвинулись в образ Иисуса Христа. 또한 초대교회는 서로 사랑하는 교제하는 일에 헌신했다는 겁니다. Также говорится о том, что они, Первоапостольская церковь являла жертвенность и являла любовь. 사랑하는 가족으로 살았다는 겁니다. То есть любовь в значении того, что они жили подобно как семья. 여러분 교회는 하나님의 가족입니다. Церковь это Божья семья. 예수님의 보혈을 맺은 새로운 가족이에요. Да, мы стали семьей, искупленной кровью Иисуса Христа, стали Аминь. единокровными. 그래서 초대교회 성도들은 날마다 예배하며 또 모여서 교제하고 식사하고 함께 즐겁게 교제하는 그런 삶이 있었다는 겁니다. И мы можем увидеть, что они, первоапостольцы, каждый день единодушно пребывали в храме, преломляли хлеб, принимали пищу, веселье в простоте сердца. 이 교제는 세상 사람들이 친구가 좋아서 술이 좋아서 교제하는 거와 그런 교제하고는 성격이 전혀 다른 교제였어요. Характер этого общения совсем отличается от того общения, которое мы порой видим в мире, когда люди имеют общение от того, что они разделяют вместе алкоголь, да, и другие какие-то удовольствия. Это совсем другое общение было. 그 초대교회 성도들의 교제는 성령님이 주인이 되는 성령 안에서의 교통 교제였다 하는 겁니다. Общение Первоапостольской церкви было общением, где пребывал Дух Святой, и Дух Святой, который объединял их в это общение единства. 여러분 우리는 하나님의 가족입니다. Мы, возлюбленные, являемся Божьей семьей. 그렇다면 우리는 정말 그 가족을 경험하고 있느냐 하는 것을 제가 묻고 싶어요. Мне хотелось бы спросить, в таком случае, действительно ли мы живем ли этой жизнью, являющей подлинную семейственность? 여러분 그 만년설이 있어요. 저 멀리 녹지 않는 그 눈이 있죠. 만년설을 멀리서 보면 얼마나 아름답습니까? Да, мы если смотрим на вершину горы издалека, насколько она величественна и прекрасна. 그러나 여러분 가까이 가면 살을 에이는 추위가 있고 죽음의 고통이 있는 Но 겁니다. если мы приблизимся к этой горе, то мы можем увидеть, насколько там большой холод, да, и там пребывает смерть. 우리 성도님들 보면 멀리서 보면 나름대로 잘 지내시는 것 같고 멋져 보여요. Да, и каждый раз, глядя на наших верующих издалека, можно увидеть, что каждый живет довольно-таки неплохо, да, и каждый прекрасно выглядит. 그런데 가까이 가면 Но если приблизиться, 사람들마다 다 고통 있고 아픔 있고 то у 기도진 분들이 каждого 있어요. есть, да, тайная боль или рана, или какая-нибудь молитвенная нужда. 여러분 우리 가족이라면 우리 성도들의 아픔과 기쁨을 알고 함께
기쁨과 아픔을 나눠야 되지 않겠습니까? Если мы называем себя семьей, если мы являемся семьей, то не должны ли мы разделять вместе боль, горечь, печаль, но и также радость? 이런 가족을 경험하기 위해서 교회에서 중요한 것이 소그룹 작은 교회를 경험하는 겁니다. И поэтому для того, чтобы в церкви каждый ощущал себя членом семьи, да, необходимы малые группы. 여러분 왜 작은 그룹이 소그룹이 왜 중요합니까? Почему важны и необходимы так малые группы в церкви? 그것은 바로 교회가 그야말로 하나님의 가족으로서 사랑을 경험할 수 있는 너무 중요한 장소이기 때문에 Так 그래요. как это место малой группы, где человек может познать и испытать подлинную истинную любовь. 여러분 혼자는 사랑을 배울 수가 없습니다. А возлюбленным невозможно человеку одному научиться. 하나님도 아버지, 아들, 성령님이 삼위로 계시고 서로 사랑하고 존중하면서 그런 공동체로 존재한다는 것을 아셔야 И 됩니다. нам необходимо знать и помнить о том, что Отец, Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой, они являются триединым Богом, и также это сообщество, где была явлена любовь и также уважение. 그러면 여러분 정말 사랑에 원한다면 다른 사람들과 정기적으로 자주 만나서 교제하고 사랑하기로 헌신을 해야 되는 И 겁니다. необходимо, если мы подлинно истинно хотим получить любовь или явить любовь, то необходимо с человеком встречаться, да, общаться и также жертвовать собой. 그래서 우리 형제의 정말 형제를 사랑하잖아요. 그럼 형제의 아픔이 내 아픔이 되는 거예요. Да, если я действительно люблю брата, то его боль, она становится подлинно действительно моей болью. 그리고 옆에 있는 자매님의 자매님을 사랑해도 자매님의 기쁨이 내 기쁨이 되는 И 겁니다. также рядом сидящая сестра, ее радость также становится моей радостью. 그리고 어려움이 생길 때 내 어려움이 느껴지기 때문에 막 성도들이 같은 그룹 멤버들이 달라붙어서 도와주고 섬기는 것을 보게 И 되죠. также, может быть, когда человек сталкивается с той или иной трудностью, то группа, членом которым является малая группа, она что? Помогает ему и молится за него. 그리고 이 소그룹이 중요한 이유가 또 어디에 И 있습니까? где же еще есть причина необходимости и важности малой группы? 우리가 제자 훈련의 중요한 환경이에요, 장소예요. Это место, где мы подлинно истинно проходим что? Свое обучение или ученичество. 우리는 제자 훈련 그룹으로 만들어서 막 같이 성경 공부하고 그런 것만 생각하면 안 됩니다. Не надо думать, что малая группа это собрание для того, чтобы только изучать Библию. 여러분 제자 훈련은 실제로 보면서 배우는 거야. Ученичество это когда мы действительно, то есть сами видим, да, и учимся являть. 그 소그룹 리더가 어떻게 섬기고 어떻게 사랑하는지 그 보면서 배우는 거예요. Глядя на то, как лидер малой группы служит своим членам группы, глядя это и учась этому, да, обучаться. 소그룹의 가족으로 묶여서 어떻게 사랑하고 어떻게 서로 섬기는지 보면서 우리는 서로 배워가는 겁니다. Да, мы учимся друг от друга, являя любовь друг к другу и также служа друг другу в малой группе. 그래서 때로는 불편한 사람, 저 사람만 없으면 저 소그룹 모임에 이제 가고 싶은데 저 불편한 사람, 그 사람 때문에도 우리가 변화되는 걸 아셔야 돼요. Но необходимо знать, что если кто-то в группе нам достает какие-то неудобства, да, и говорит, что если бы этого человека в этой группе не было, все было в нашей группе прекрасно, но поймите, что и через этого человека Бог желает дисциплинировать и научить вас. 그래서 어떤 사람은 목사님 이 사람이 다른 소그룹으로 가고 싶어요 이런 사람이 있어요. 그냥 둬야 돼. 거기서 변화돼야 되는 거예요. Да, если 직접 к 기도해야 пастору 돼요. приходит и говорит, знаете, член моей группы хочет перейти в другую группу, не надо его оставить в этой группе, да, и чтобы он что, учился любить, да, и также познавать любовь от других. 그리고 소그룹이 정말 중요한 목적이 있어요. И еще есть одна из самых главных причин. 교회 존재 목적이 церковь. 뭡니까? В чем предназначение и цель церкви? 영혼을 구원해서 제자 삼는 거죠. Да, спасать души и взращивать учеников. 그 일을 위해서 전도를 위해서 소그룹이 혼자는 힘들지만 함께 그룹 멤버가 함께 전도할 때 굉장히 힘있게 전도할 수 있다는 Распространение 거예요. благовестия для Евангелия необходима малая группа, так как одному благовестию тяжело, а в группе, в команде, вместе намного это легче. 여러분 그러므로 이 초대교회처럼 우리도 말씀을 가까이 하고 말씀으로 훈련받는 우리 교회가 될 수 있기를 주의 이름 축복합니다. Именем Христа благословляю, желаю, чтобы наша церковь, подобно как первоапостольская церковь была, которая познавала Слово и была близка со Словом, и также являла Слово в своей жизни. 아멘. 그리고 교제하면서 하나님의 가족을 경험할 수 있기를 И желаю 특별히 소그룹을 통해서 через общение, 그런 은혜가 через 있기를 малые 축복합니다. группы познать любовь Божью. И благословляю вас. 아멘. 마지막으로 이 초대교회는 밖으로 향하는 교회였어요. 밖을 И 향해서 также в заключение, третье, что делала Первоапостольская церковь, она также выходила и наружу. 이웃을 사랑하는 교회였습니다. Эта церковь была, которая любила своих ближних.
교회는 교회 자신만을 위해 존재하는 것이 Церковь, 아닙니다. она не создана только ради себя и для себя. 교회는 우리 가정을 섬기고 직장에서 우리 삶의 터전 세상에서 진정한 제자로서 사는 것을 목표로 해야 된다는 것입니다. Можно сказать, что цель предназначения церкви также, чтобы мы могли служить на месте работы, на месте учебы, где бы ни находились, и также служили своим ближним. 여러분 초대교회를 보면은 여기 45절에 보면 재산과 소유를 팔아 각 사람의 필요를 따라 나눠줬다 그랬어요. Если мы посмотрим на 45 стих, мы можем видеть сказано, «И продавали имение и всякую собственность, и разделяли всем, смотря по нужде каждого». 그리고 사도행전 4장 32절에 보면 믿는 무리가 한 마음과 한 뜻이 되어 모든 물건을 서로 통용하고 자기 재물을 조금이라도 자기 것이라고 하는 이가 하나도 없었다 말씀하고 있어요. И также в Деянии 4, 32, 35 сказано, «У множества же уверовавших было одно сердце и одна душа, и никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее». 그리고 35절도 각 사람의 필요를 따라 다 나눴다 그랬어요. И далее, 35 стихе сказано, «И полагали к ногам апостолов, и каждому давалось в чем кто имел нужду». 이것이 사랑이죠. И это что? Явление любви. Это и есть любовь. 여러분 사랑은 나누는 겁니다. Любовь это что? Делиться. Любовь 내게 это 있는 것을 разделять. 나누는 거예요. То есть то, что есть у меня, я делюсь этим. 재산과 소유를 팔아서 필요한 사람들에게 다 나눴어요. Да, то есть они что, все, что имели, они продавали, и этим самым они делились с другими, кто имел нужду в этом. 물질이 필요하기 때문에 다른 사람의 필요를 채워준 거예요. 이게 То есть, 사랑이죠. да, явление любви в том, что если человек нуждается материально, они восполняли ту нужду, в чем он нуждался. 그리고 사도행전의 이 초대교회는 정말 필요한 것을 다른 사람에게 나누는데 그거 무엇입니까? И что же действительно, чем делилась первоапостольская церковь? 그것이 바로 복음이었어요. Да, прежде всего она делилась Евангелием, радостной вестью. 나면서 안진뱅이가 일어났어요. Да, мы можем видеть, как хромой от рождения да, исцелялся. 나사렛 예수의 이름으로 명하노니 일어나 걸으라 했더니 막 Да, 일어났어요. и Петр, когда провозгласил во имя Иисуса Христа, встань и ходи, и, да, и больной от рождения встал и ходил. 기적이 일어났습니다. Произошло чудо. 사람들이 모였어요. Собрались люди. 베드로가 복음을 전합니다. Да, и Петр возвещал Евангелие. Он возвещал об Иисусе Христе. 5,000명이 구원을 받는 И 거예요. 5000 уверовало и покаялось. 그리고 사도들이 복음을 전하다가 감옥에 갇힙니다. И да, Петр за Евангелие был посажен в тюрьму. 그러면 천사가 사도를 구출해내요. И что сделал ангел? Да, ангел вывел его из темницы. 그리고 매를 맞습니다. И также, да, они были побиваемы за Евангелие. 그리고 막 경고를 들어요. 그렇게 하지 말라고 막 Да, и также, 경고를 да, они 받죠. им было повеление, чтобы они более не провозглашали об имени Иисуса 그러나 Христа. 이 사도들이 뭐라고 고백합니까? Ну а что же исповедует? 우리는 보고 들은 апостол? 것을 말하지 아니할 수 없다. Но Петр и Иоанн сказали им в ответ, судите, справедливо ли пред Богом слушать вас более, нежели Бога. 그리고 매를 맞고 복음을 전하면서도 뭐라고 И 고백합니까? о чем также они исповедуют, несмотря на то, что они были побиваемы за Евангелие. 예수님의 이름 때문에 고난받는 것을 기뻐했어요. Да, они радовались тому, что они за имя Христа пострадали и были побиты. 그리고 성전에 있든지 집에 있든지 예수가 그리스도의 길을 가르치는 것을 하지 않았다는 거예요. 그치지 않았다는 Да, 겁니다. и может быть, что где бы они ни находились, ли, в доме или в храме, или они всегда что благовествовали и учили об Иисусе Христе. 여러분 이런 사도행전의 내용을 보면 가슴이 뛰지 않습니까? Да, и видя обстоятельства, события, которые происходили в Первоапостольской церкви, не горят ли наши сердца? 그냥 멈출 수 없는 어떤 복음에 대한 열정이 있잖아요. Да, мы 뜨거움이 можем, 느껴지지 мы 않습니까? не чувствуем их рвение, которое невозможно было остановить ничем. 우리도 그러한 복음 전도에 대한 잃어버린 영혼에 대한 뜨거운 사람들이 회복될 수 있기를 주의 이름 И 축복합니다. желаю благословения Христа, чтобы также мы обновились, и чтобы также в нас горели сердца, чтобы мы могли являть Евангелие неспасенным душам и имели подобное рвение. 아멘. 여러분 그러면 우리는 지금 신앙생활을 정말 교회 안에서도 잘하지만 교회 밖에서 교회 문을 나가면서 정말 잘해야 된다는 사실을 우리는 깨닫게 됩니다. И нам необходимо, чтобы нам также открылось, что необходимо и недостаточно только хорошо служить в церкви, но важность необходимость также идти наружу, да и также благовествовать и служить ближним своим. 예수님이 너희는 교회의 소금과 빛이라고 말씀하지 않았어요. Да, Иисус не сказал, что церковь и есть соль и свет земли. 우리는 세상의 소금과 빛이라고 얘기했어요. Он сказал, что мы были этому миру светом и солью. 아멘. 그러므로 이제 정말 이 은혜를 교회 안에서 은혜를 받고 능력을 받고 И теперь действительно 이제 세상을 나가서 섬기면서 사랑하기 위해 살아야 되겠죠. необходимо, наверное, теперь получить благодать, получив
да, силу в церкви и идти в этот мир и служить этому миру с радостью и с любовью. 아멘. 아멘. 그렇다면 어떻게 세상을 섬기는 자로 살 수 있어요? А в таком случае, как мы можем служить этому миру? 여러분 오늘 그 본문에 보니까 그런 표현이 나오잖아요. 자기 재물을 조금이라도 자기 것이라 하는 이가 하나도 없더라 그랬어요. Да, и здесь также мы читали, говорится о том, что каждый да прилагал к ногам апостолов и